Благодарю ребят, что боролись и показали хорошую игру и поздравляю нас с победой. Ну а по игре, что играли уверенно, мало ошибались и хорошо ну, в защите были моменты, конечно, где мы проваливались, но в нападении хорошо мяч ходил, у нас много результативных передач. И... Ребята не жадничали, отдавали пас и была команда. Я доволен результатом, доволен тем, что как сегодня вторая игра украинским ростером и сегодня мы, конечно, чуть-чуть увереннее играли, хотя были много проблемных мест, но я списываю на некоторые трудности, которые у нас сопровождали. Но это, это уже в прошлом, и жаловаться здесь абсолютно не стоит, и этого не нужно делать. Ребята выложились, ребята показали характер, то, что каждый раз от них и требуется это делать. Мы затормозили где-то в третьей четверти и дали легкие мячи забить. Но, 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 я остерегался вот этой третьей четверти, что после более не менее хороших первых двух периодов мы можем остановиться, а всегда остановка связана не с тем, что устали или что там, и или там смотрим на, на счет. Нет, начинается действие чересчур, наверное, такие замедленные нападения, особенно. И когда мяч не ходит, когда мяч у нас замораживается, и сами мы замораживаем этот мяч, мы не имеем преимущества ни в чем. И за счет этого соперник нас догоняет. Сегодня мы... Это был маленький эпизод, но за счет ротации, за счет, наверное, за счет, наверное, активных действий в защите мы где-то этот, этот... этот период, наверное, убрали. Где-то были неподготовленные атаки, неподготовленные... Нелогичные действия в нападении. Я сейчас пока, пока говорю только о нападении. Но... Счет на табло. Я рад еще раз победы этой. Конечно, много недосчетов, но, наверное, было бы скучно, когда все, все получилось бы, а что дальше, мы не знаем, что делать. И успокаиваться потом. Успокаиваться ни в коем случае не нужно. Ребята сыграли сегодня от защиты, и это, и это радует. Агрессивно и, и где-то качественно, большая часть качественно. Наверное, так краткий анализ, который можно сделать.